Доброе утро! Наконец-то погода наладилась. Сегодня я могу на мотоцикле ехать на работу. У меня штаны обязательно с протекторами на колене и на бедрах. Специальные тоже такие ботинки. И, пожалуйста, одевайте специальную одежду, чтобы вы были в защите. Потому что в том году, летом, там одна девушка, женщина уже была на мопеде. Простой мопед, 30 километров в час она, может, ехала. А я была на машине, потому что дождь был, на улице прошел. И все было очень мокро, и я не рискнула, думаю, не буду рисковать. И поеду на машине. И получается, как раз на светофоре мы останавливались, и эта женщина начала тормозить, ее занесло на этом мопеде. Она, может было, еще ехала 20 километров в час и упала. И ее пронесло где-то метров 10, наверное, и у нее ничего не было, ни перчаток. Один шлем только был на голове, потому что в Германии шлем это нужно носить, хоть на мопеде, хоть на мотоцикле. Но шлем ей, конечно, голову защитил, но ее руки, у нее ни перчаток было, ни специальной обуви. Штаны у нее очень тонкие были, у нее протерлись штаны. Колено протерлось, получается, она упала как-то на колено. Потом кроссовки ее протерлись, один кроссовок она даже потеряла. И второй протерся до крови, нога была. Так что вот эта вот одежда вас защитит в каждую аварию. У меня куртка леда, как леда. Не знаю. Короче, куртка у меня такая, джинсы у меня специальные, тоже материал не протирается. А куртка леда, забыла, как называется. И также перчатки у меня от Ройш, очень стабильные. Здесь, где косточки, она все защищает и тоже не протираются, если вдруг упаду. Ну и шлем. Я всегда одеваю вот так вот. Потом наверх, чтобы не задувало на горло. Утром еще 10 градусов, так что я одеваю еще наверх кофту.